Пусть Бог бласит. Кругом Тайга тайге в тайге лущина, в лущині малий городок, зимой здесь нет вітрові бурі, де слиш мороз, аж шістдесят, Сюда попали разные люди. Є, хто думал богошатися, умножав поля, садил і строїв, за чтоби сослан, как кулак. Другої прийшов, щоб здесь нажитися, служить средства, повеселиться. Но є і ті, хто избегает. От малих і родних дітей жалел для діток і супруги Зарплати, деньги удаление, один попал за віру в Бога, І за учення Христа, І не по собственному желанню, не для багатства суєти, оставив дом родних і діток ради учення Христа. Суслан сюда по Приговору Стаття 209 Чотири года, срок немалий Бить без общения, без друзей, не видит лица милых деток, родных и близких всех друзей. Но знает он, на все есть воля. Тому, кто видит больше всех, ему отдался он навеки, за ним идет везде всегда. Имеет веру в избавление на встречу, на возврат домой увидеть лица милых деток, жену и близких всех друзей. Теперь живу не одинокий. Христос здесь радом и всегда. Он дал мне книгу другую. Цены ей нет, она свята. Меня вся книга утешает. Часы скорбей и всех путей. И веру твердую усиляет, что Бог поможет мне во всем. Лишь в книге Нового Завета мы видим, как терпел Христос. Нам дал пример терпеть и верим, что не напрасно это все, но будет час, когда Спаситель отрод слезу из глаз у всех, кто здесь терпел, страдал и плакал, дабы дохи до врат небес, а там у врат святого рая Он скажет дивные слова «Войди, страдалец истомленный, тебе дал право навсегда» кушать плоды от древа жизни и не скорбеть больше никогда. Аминь.